Здравствуйте, друзья! Меня зовут Артик, и я рассказываю о том, как быстро, легко и правильно ремонтировать автомобиль. Сегодня в данном видео мы рассмотрим, на мой взгляд, самый такой результативный, удобный метод прокачки сцепления. Сама процедура прокачки довольно часто вызывает затруднения, вопросы. Бывает, то педаль не накачивается, то воздух не выходит. Всякое бывает, и это является небольшой проблемкой. В том методе, который я покажу, проблем, по крайней мере, у меня и у всех, кому этим методом приходилось пользоваться, не возникает, и результат всегда стопроцентная прокачка с первой попытки. Единственное, что нам понадобится, это шланг диаметром 5 мм, где-то 1,5-2 метра, и тормозная жидкость. Как всегда, я все подробно, детально, пошагово покажу и объясню. В качестве пациента у нас будет Mercedes Sprinter, на котором снималось КПП. Естественно, сейчас необходимо сцепление прокачать. Погоним, как всегда, в данном случае не к разборке, а уже к самой процедуре. Сейчас все покажу, все расскажу. Go! Да, не забывайте ставить лайк и подписываться на канал, если видео вам понравится или будет чем-то полезным. Использовать будем вот такой шланг. Внутренний диаметр у нас 5 мм. Наружный нас не особо интересует. Обозначение на нем вот такое идет. Кому интересно. Как говорил, где-то длина 1,5-2 метра. И все, и тормозная жидкость нам только потребуется. Поехали. Что мы будем делать? Мы будем соединять две прокачки. Одну прокачку на сцеплении, сам клапан прокачки, с клапаном прокачки на одном из суппортов. В данном случае это у нас будет передний правый суппорт. Первое, что делаем, естественно, проверяем, чтобы у нас прокачка откручивалась. И из нее, именно прокачка на суппорте, из нее у нас выходила тормозная жидкость, что она не забита, рабочая. Все, что у нас хорошо. Все, тормозуха у нас потекла. Пока поджали, и одеваем один конец трубочки, шланга вернее, на эту прокачку, и второй конец на прокачку на рабочем цилиндре сцепления. Таким образом мы закольцевали тормозную систему и систему сцепления. Сейчас откручиваем прокачки эту и эту. То есть на цилиндре сцепления рабочем откручиваем. Шланг может ее чуть-чуть возвращать под своим давлением, вот так. Поэтому необходимо шланг положить так, чтобы он не закручивал прокачечку. И здесь также отжимаем. Все, две прокачечки у нас откручены. Сейчас переходим вверх. В данном случае я буду опускать автомобиль. И переходим к бачку тормозной жидкости. На данном автомобиле у нас бачок тормозной жидкости общий идет как для тормозной системы, так вот у нас идет, видно, трубочка на систему сцепления. В данном случае мы просто заполняем бачок тормозной жидкостью выше отметки максимума. Если же у нас два бачка идут отдельно, то есть один бачок для тормозной системы, один для системы сцепления, то бачок с тормозной жидкостью, который идет именно на систему тормозную, мы заполняем полностью, а который идет на систему сцепления, из него лучше жидкость откачать, так оставить где-то 1/5 бачка, не больше. У нас в данном случае все подготовлено, переходим к прокачке. Прокачку осуществляем непосредственно педалью. Педалью какой? Правильно, педалью тормоза. Почему так? Мы сейчас убеждены в том, что у нас система тормозная герметична, у нас
автомобиль тормозил, воздуха в ней нет. В системе сцепления воздух есть. Мы сейчас просто жидкость из тормозной системы прогоняем в систему сцепления. И та пробка воздушная, которая у нас образовалась в самой системе сцепления, плюс в шланге, который мы соединяли, мы эту пробку просто выгоним в бачок тормозной жидкости, и воздух просто выйдет наружу. А так как система у нас закольцована, воздуха браться больше неоткуда, мы полностью прокачаем сцепление. Единственное, что важно очень медленно, аккуратно нажимать на педаль тормоза, чтобы у нас не сорвало шланг, которым мы соединили две прокачки. Я думаю, раз где-то 15 будет достаточно для того, чтобы целиком полностью выгнать воздух в бачок. Просто несколько раз нажимаем на педаль тормоза. Сейчас, как наглядное пособие, просто будет видео, как выходит воздух. Я думаю, саму прокачку особо не интересно будет наблюдать на то, как я нажимаю педаль, а вот как это все работает, уходит жидкость и выходит воздух. Возможно, кому-то будет интересно. Вот у нас жидкость ушла, и сейчас все-таки покажу еще, как нажимать на педаль, с каким усилием, чтобы все-таки не было вопросов больше вообще никаких. Как я и говорил, на педаль нажимаем очень медленно. Это вот в живой записи покажу. Так, чтобы не сорвало у нас шланг с прокачек. До упора у нас будет педаль проваливаться. И будут, возможно, слышны даже вот бульканье в главном цилиндре сцепления, потому что воздух у нас выходит через главный цилиндр сцепления, и, возможно, кое-какие такие звуки, как бульканье. Нажимаем до упора, пока педаль не провалится полностью в пол и не упрется. Ну, где-то 15 раз я нажал педалью, можем вылазить из автомобиля, снова переходим к низу, будем все закручивать на место. Перешли к низу автомобиля, первым делом закручиваем прокачку на тормозном суппорте. И на рабочем цилиндре сцепления также прокачку зажимаем. Шланг снимаем, потечет из него тормозуха, так что лучше подставить какую-нибудь тару, чтобы это у нас все не стекало на пол. Здесь также я снял с противоположной стороны. У нас прокачечки все зажаты, тормозуха вытекать больше не будет. Что же, перед тем, как установить заглушечки на прокачке, все крышки и колпачки, опускаем автомобиль, проверяем педаль сцепления. Проверяем, нажимаем сцепление, проверяем педаль. Педаль у нас отлично прокачана. Сразу начинается выжим после короткого свободного хода. Никаких больше посторонних движений, действий других нам делать не надо. Не забываем спуститься вниз, поставить колпачки на прокачке, чтобы их не забивало. И, конечно же, проверить уровень тормозной жидкости в бачке. Ну, у нас вот отметка Max. Жидкость у нас ушла, но находится практически по отметке, так что доливать здесь больше ничего не надо. Вот такой способ прокачки сцепления. Надеюсь, кому-то
пригодится, понадобится. Если данное видео вам понравилось, было чем-то полезным, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был Артик. Пока.